Друзья, всем привет! Сегодня у нас диван Lord от Лагуны в исполнении эко-кожа, ну или кожзаменитель. Диван прослужил всего 2 года и весь полез по швам, то есть начал облазить ткань. Смотрите, какая штука, видите? Мы тянем, оно все отлазит. Швы все полезли. В принципе, это не только здесь. Давайте еще глянем второй шов, который находится там чуть-чуть подальше. Вот второй у нас такой шов, как видите, он тоже весь уже полез. Торчат нитки. И такая же картина по всей длине дивана. Вот такая кожа, вот так она облазит. В общем-то, все это выглядит довольно ужасно, поэтому я решил перетянуть диван. Позвонил, например, в 5 разных мастерских узнать цены, и, в общем-то, был немножко шокирован, потому что называли цены абсолютно какие-то космические. Доходило вплоть до трети дивана, что довольно абсурдно. Наткнулся на мастерскую «Папа починит». Мне назвали адекватную цену, адекватные сроки. И сейчас я жду мастеров. Надеюсь, когда они приедут, я вам сразу все покажу, расскажу в процессе, как все будет происходить. Напомню, у нас прошло 2 года с момента покупки этого дивана. Эксплуатация была довольно жесткая, в семье всего 2 человека, нет детей, нет домашних животных, поэтому тут никаких повышенных нагрузок особо и не было. Вот такая вот картина. Так что есть некоторые вопросы к Лагуне, почему они делают такую вот шляпу. Итак, пришли мастера из «Папа починит», перетянули нам диван, все это заняло часа 2 где-то. Может чуть-чуть поменьше, без перерывов, без перекуров. Полностью сняли всю обшивку, все заново прострочили. Смотрите, какая штука была раньше, ужасная. Вот это все вырезали. Все поставили новенькое, свеженькое, красивое. Результат, конечно, отличный, просто супер. Так что рекомендую контору «Папа починит». Это парни с нормальными ровными руками. Блин, все классно сделали, я очень доволен. Так что рекомендую. И самая главная цена. Цена из 5 контор оказалась самая адекватная. Реально за эти деньги сделали. То есть по телефону сказали эту цену. Примерно сказали, что могут быть подводные камни. Все сделали отлично. Мы в бюджет вложились полностью. Не превысили ни на 1 цент. Все получилось отлично. Так что рекомендую. Блин, классная контора. Спасибо.